Ну, прежде всего хочу поздравить всех болельщиков, команду с победой. Победа получилась уверенно, хотя есть еще нам над чем работать. Вот. Но парни серьезно отнеслись. Я рад за команду, рад за наших футболистов, которые приняли эту игру как должное, наверное, никого не испугались, как я уже говорил, и провели ее на должном уровне. Сегодня была видна команда, которая играла не только за себя, но и за партнера, за болельщиков. Ну, если это будет громко сказано, за город. Дай бог, чтобы это все продолжалось. Будем стремиться еще улучшать игру, потому что все-таки появились новички, которым надо время для понимания игры, которую мы хотим, чтобы войти в коллектив. Поэтому будем двигаться дальше. Расслабляться нельзя, потому что следующий выезд у нас в Ивацевичи, играет тоже с одним из лидеров Барановичами. Я рад, что мы начали второй круг с такой уверенной победой.